Ну, самое главное, что мы добились победы. То есть мы ехали сюда, мы надеялись на то, что мы возьмем эти очки. И спасибо ребятам, что, в принципе, основную часть установки они выполнили. Поряд следам сейчас не будем разбирать, посмотрим уже внимательно, изучим и потом сделаем выводы, будем двигаться дальше. Весной у вас три игры, три победы и ни одного пропущенного мяча. В чем секрет таких результатов успешных? Чего? Один сегодня пропустили. Извините, точно, но с пенальти сохранить доминирование. Да. Ну, в принципе, мы в центре обороны, мы. Ус... Ну, я считаю, что это усиление. То есть два игрока, которые мы приобрели, и опорный защитник, то есть Кучеренко, Лупашка, Ковалев. Мы хотели их взять, мы их приобрели. Поэтому я думаю, что это результаты той работы, которую мы провели на сборах, в первую очередь, ну и селекционная работа. Но все же сегодня за счет чего самое главное выиграли Ну, здесь за счет какого-то одного компонента мы бы сегодня не выиграли. То есть здесь была и доля везения где-то у нас, и где-то и желание было, и агрессия была. Ну, то есть все компоненты, они сыграли свою роль. Была задача забить быстрый голову, и так просто вот получилось? Нет, так я думаю, просто получилось. В принципе, задачи быстро, быстро забить мы не ставили на установке. То есть то, что быстрый переход из обороны в атаку мы планировали, это да. Мы забили, значит, так хорошо получилось. Игру мы провалили на второй, на второй минуте безобразно сыграли в обороне, глотнули гол. И, к сожалению, этот гол психологически нас подкосил. Мы настраивались на серьезную борьбу. Мы знали, что соперник у нас очень опытный сегодня. Первого очень хорошая команда. Многие игроки играли и в высшей лиге, вот в премьер-лиге. Поэтому команда опытная. Видно было, что во многих сложных ситуациях, в которые они попадали, они намного проще решали эти проблемы, чем мы. мы Но ну, мы немножко, так сказать, за, затряслись ножки после этого гола, который поймали. И мы не смогли выдерживать ту структуру игры, которую, которую, которую мы наигрываем. Вот, и наши игроки неправильно позиционно играли. Вот в перерыве мы внесли коррективы, но, к сожалению, опять же, в начале второго тайма, опять же, на четвертой минуте опять пропускаю второй гол. Это, конечно, психологически еще тяжелее стало, потому что моментов-то не очень много создавали. Но нужно отдать ребятам должное, все-таки они до конца боролись, хоть как-то пытались изменить все-таки, но где-то волевыми усилиями пытались как-то э, изменить ход событий. Но еще раз повторяю, у Зирки команда довольно опытная, они спокойно играли и практически не дали нам шансов. Спасибо.